Мой гениальный друг. Да, я знаю. О, тут прям поток. Вот оно, горячий тянет. Это дача. Утро. Кайф. Да. Горячая резина. Горящая. Ароматная. С дымком. О. Прикольно, она изнутри горит все равно. Это вот что делают люди, когда им вообще нечего делать. Да. Факел подъедет. Ура! Ура, товарищ! Это уже интересно. Долго он так гореть? Он начнет капать скоро, может быть. Фу, да задым. Сейчас у меня как провоняет толстовка. Ой, Я понял. Вот он неприятный. нет. Сейчас у тебя как провоняет толстовка. Не, а что упадет? Я не хочу, чтобы это было.